Они вынуждены доказывать, что воевали на Донбассе. Бойцы добровольческих батальонов в судах отстаивают право на статус участника боевых действий. Речь о тех, кто так и не вошел в состав военных или правоохранительных структур. Без статуса нет и права на льготы. Есть ли шанс отстоять свое? Узнавала Виктория Малосвитная. Это мой первый выезд в позиции Широкина, еще в 15 2015 года. Александр Лапа показывает, где воевал в составе добровольческого батальона Правый Сектор. Загиблый побратим Гуцул. Земное еще число. Был в громе, теж был поранен. Один осколок врачи вытащили из головы Александра, второй из шеи. Сейчас боец готовится к очередному сражению. В суде будет доказывать, что воевал на Востоке. Как и большинство его побратимов, вовремя не вошел в ряды вооруженных сил или подразделений МВД. Командование 128-й бригады сначала начебто и признало нашу присутствие, а потом в тот же день, я так понимаю, что после в Казьевке генштабу Камбрик сказал, что ніяких бійців правого сектора там не было. Помимо фото доказательств и медицинских документов у Александра два свидетеля кадровые военные участники АТО. Виртуально я знаю, что он находился там. То есть реально я могу подтвердить э, декабрь 2015 -го года. Но в остальном ну знаю, скажем так. Собранных доказательств суду хватило. Он признал, что доброволец воевал. Такое же решение суда есть у стрелка батальона ОУН Александра Бабича. Теперь он обивает пороги чиновничьих кабинетов, чтобы получить статус участника боевых действий. Батальон ОУН находится, ну в данном случае мы находимся уже второй год на войне. Но нас, по сути, дела, как говорят нас, там нет. У нас есть ребята, которые ушли, которых убило. Их родители, их родственники не имеют опять же таких никаких социальных льгот. Но получить статус и льготы у Александра, как и других бойцов Добробатов, не получится, говорят в генштабе. На сьогоднішній день питання надання статусу учасника бойових дій громадянам, які у складі добровольчих формувань брали участь в АТО, але в подальшому такі добровольчі формування не були включені до складу збройних сил України та інших утворень відповідно до законів України військових формувань та правоохоронних органів. Законодавчо не врегульовано. Прі служба Генерального штабу ворожоних сил України. Бойцов Добробата в некоторих регіонах України все-таки легалізували но на місцевому рівні. так в Альвовській області удостоверение учасника бойових дій і 3000 тисячі гривень єдиноразової матеріальної допомоги отримали більше 30 добровольців. Посвідчення така знаєте, свого роду наша позиція обласної ради. Очевидно, ми не можемо їм гарантувати ті пільги, які є закладені в чинному законодавстві, які би мав гарантувати певне чи те чи інше міністр. Но добровольцы не сдадутся без боя. В Черниговском суде после Александра Лапы решение в свою пользу получили еще два бойца. Виктория Малосвитная, Антоний Чепуренко, Владимир Телюк, сегодня канал Украина.